Привет, друзья! С вами Нина, и я рада вас приветствовать в своей творческой мастерской. Хочу поблагодарить вас за то, что плетете вместе со мной, делитесь работами в соцсетях и, конечно, за то, что оставляете в комментариях столько прекрасных слов в адрес моих работ, а также в адрес мастер-классов. Будем плести сегодня поднос в классическом стиле. Я подготовила трубочки, форму для оплетания и картонное донышко, оклеенное обоями. На обоях прекрасное тиснение, очень красиво переливается и на донышке будет замечательно смотреться. Я его еще не закончила, буду приклеивать трубочки между двумя половинками. Донышко вырезала по дну моей формы. Так вот прикладывала. Немного расскажу вам о трубочках, как я их изготавливала. Я их крутила из полоски 10 сантиметров. Я использовала чистую газетную бумагу. Можно также использовать газету. Но у газеты должен быть светлый край, без надписи, для того, чтобы трубочки были однородные. Крутила трубочки на спицу 1,2 миллиметра. Такая тоненькая спица. Когда вот такую широкую полоску крутишь на тонкую спицу, то трубочка получается очень плотная. То есть она не мнется, не заминается во время плетения. Окрашивала я морилкой клен, разбавленной 1 к 20 с водой. Также покрывала трубочки лаком с водой в пропорции 1 к 2, для того, чтобы они были такие пластичные и хорошо ложились в плетение, не заминались. Более подробно о том, как сделать трубочки ровными, как их окрасить, сделать пластичными, я рассказываю в своих мастер-классах. Переходите, пожалуйста, по ссылкам в описании. Также я вам оставлю подсказку, как изготовить круглое донышко, как наклеить обои и приклеить трубочки. С вами мы сейчас только разберемся, сколько нам нужно стоечек основ. Будем сейчас рассчитывать по нашей форме. Форму основу перед оплетанием я покрыла пищевой пленкой. Также сделала из скотча ручку, для того, чтобы удобнее было ее вынимать из готового изделия. Трубочки основы обычно располагаются на расстоянии от 1,5 до 2 сантиметров. Мы возьмем 2 сантиметра, потому что у нас будет загибка коса, и нам нужно здесь, чтобы расстояние было побольше. Сейчас измерим длину окружности и будем делить на 2. И тогда мы узнаем, сколько нам нужно будет стоечек основ. Получается 90 сантиметров. Теперь посчитаем. 90 делим на 2. Это расстояние между стоечками. И получается 45 стоечек основ. Вот. Но я буду брать не 45, а 44. То есть это не так принципиально, одну штуку. Объясню почему. Потому что у меня донышко делится вот так вот на 4 части. Вам тоже очень советую так сделать. И если я возьму 44, то у меня в каждом отсеке получится по 11 трубочек. Я отмерю на равном расстоянии и трубочки все приклею. Приклеивать буду на полимерный клей. Этот клей, он очень быстро схватывает две поверхности между собой, очень быстро приклеивает. Вот. И когда я приклею все трубочки, то я накрою уже второй половинкой донышка, и донышко мое будет готово. Разметка готова.
И у меня есть один важный момент, которым я хотела с вами поделиться. Как правило, стоечки основы мы используем хорошо высушенные для того, чтобы они держали изделие. Но в данном случае я буду использовать увлажненные, потому что у меня в дальнейшем трубочки основы будут подниматься. Я буду заводить одну трубочку за другую. И они мне нужны такие вот гибкие. Для того, чтобы они не подсохли, я буду одевать вот такую соломку. Ее можно купить в магазине Икеа или в другом хозяйственном магазине. Перед тем, как приклеивать, сейчас одену. И таким образом мои трубочки не будут высыхать, будут оставаться влажные. Спустя 10 минут лак подсох. И теперь мы можем уже убрать соломку и поднимать стоечки основы. Клей у нас подсох. Можно оставить, конечно, форму основу и на полчаса, и на час. Но так как у нас трубочки влажные, и сейчас нам нужно будет достаточно быстро их поднимать. Будем заводить правую трубочку за левую и поднимать ее наверх. Можно делать это с лицевой стороны, можно будет с изнаночной. Я сейчас начну с лицевой, а потом покажу, как можно сделать с изнаночной. Для последней трубочки резервируем место. И начинаем таким образом. Делаем это достаточно плотно, для того, чтобы вот этими стоечками, которые мы будем поднимать, мы смогли скрыть вот этот промежуток между двумя картонками, потому что он здесь смотрится не очень красиво, и нам нужно его максимально скрыть. Заводим трубочку вот таким образом, огибаем левую и поднимаем наверх. И так продолжаем дальше. Здесь сразу ее укладываем хорошо, чтобы вот здесь загиб смотрелся красиво. Вот так получается. Но я хочу сказать, что мне с лицевой стороны делать менее удобно. Я сейчас покажу, как можно сделать с изнаночной. То есть это может быть и такой способ, и такой. То есть переворачиваем. То есть здесь достаточно туго укладываем. Вот берем трубочку, заводим ее за все и выводим вперед. Вот так получается. Все здесь очень ровненько. Самое главное, чтобы трубочки у вас были влажные, потому что здесь не будет заломов. И вот этот ряд будет смотреться очень красиво. Так что с какой стороны поднимать стоечки, разницы большой нету. Самое главное, когда укладываете, то очень хорошо их поправляйте. И сразу вот эту трубочку, которую поднимаем, ее подтягиваем наверх. Доходим до конца ряда. И теперь резервную трубочку убираем и на ее место вставляем последнюю.
Все готово, все стоечки подняты. Теперь еще проходим, поправляем, особенно вот эти промежутки. Делаем вот здесь изгиб аккуратным, то есть если где-то замялось, то расправляем вот так аккуратненько. И трубочки подтягиваем наверх. Вот здесь стараемся их сделать максимально вертикальными. Также стараемся, чтобы расстояние между стоечками было одинаковое, потому что вот когда трубочки заводишь, одна может быть, ну, чуть подальше, одна поменьше. Здесь еще можно выровнять, пока у нас стоечки влажные. Вот так у нас выглядит обратная сторона. Здесь все получилось очень хорошо, смотрится очень ровненько. И донышко будет прекрасно смотреться. Все трубочки я более-менее выровняла. У меня здесь боковинку прикрыла. Вот. Единственное, что клей еще на донышке достаточно не просох. То есть здесь сейчас донышко может стать не очень ровным. То есть его нужно будет на этом этапе сейчас прижать формой основой, для того, чтобы оно еще высохло окончательно, хотя бы на несколько часов, а потом уже плести дальше. Прошло несколько часов, стоечки основы подсохли. Теперь их очень хорошо будет оплетать, они не будут гнуться и будут хорошо держать изделие. Донышко подсохло. И трубочки для того, чтобы оставались вертикальные, я по 4 скрепила. И они у меня тоже теперь держатся вертикально. И теперь приступаем к процессу плетения боковинок. Трубочки готовы для оплетания. Они должны быть не сильно влажные, но в то же время должны очень хорошо гнуться, чтобы не было заломов в плетении. Тот край, который без склейки, я делаю ровным, для того, чтобы здесь он не махрился. И когда мы трубочки будем соединять между собой, чтобы здесь соединение хорошо смотрелось. Трубочки оставляем в пакете, для того, чтобы они не пересыхали. Плести будем плетением, которое называется веревочка в 2 трубочки. Обратите внимание, что стоечку мы заводили правую за левую и поднимали наверх, а плести мы будем слева направо. Вообще, если вы правша и у вас рабочая правая рука, то удобнее всегда плести слева направо. Почему мы трубочки поднимали влево, а плести будем вправо? Потому что у нас при поднятии стоечек уже сформировался рисунок. И когда мы будем плести вправо, сейчас вы увидите, то этот рисунок будет повторяться. Здесь снизу будет красиво смотреться. Тем более, что у нас еще не полностью закрылся промежуток между картонкой. Поэтому сейчас нам нужно будет здесь максимально вот этот промежуток закрыть. Трубочки можно приклеить за стоечками. Также можно заправить перед стоечкой вот сюда внутрь. И вывести вперед. Также и вторую. Но я буду использовать немножечко другой способ. Мне кажется, он лучше здесь делает переход между 2 рядами. То есть я буду делать таким образом. Заводим за стоечку и накладываем эту трубочку поверх левой, сверху вот здесь. Здесь мы ее сейчас обрежем на вот этом расстоянии. И то же самое делаем со второй. Эти трубочки сразу обрезаем.
Здесь получается, что у меня трубочка влево выступает примерно на 7 миллиметров. То есть сразу ее вот здесь заминаем. И в дальнейшем, когда следующий ряд здесь будет идти, то здесь прикроется вот это место среза. Здесь сразу вот укладываем хорошо, прижимаем и начинаем плести. То есть плетение веревочка, 2 трубочки плетется таким способом. То есть левая трубочка накладывается на правую и заводится за соседнюю стоечку. Здесь можно немножечко замять вот так. Сразу же прижимаем вот в местах соединений и стараемся выдерживать расстояние между стоечками. И так продолжаем дальше. То есть левую заводим на правую до стоечки, делаем замин и заводим за свободную стоечку. Вот так у нас получается. Вот видите, здесь рисунок повторяет рисунок тех стоечек, которые мы поднимали. На этом же этапе еще нужно поставить форму основу и сразу ее оплетать. Когда трубочки заканчиваются, то нужно их нарастить. Имейте в виду, что склейка очень плохо смотрится в плетении, поэтому ее нужно обязательно обрезать. И соединение должно попасть в промежутки, там, где соединяются 2 трубочки, то есть вот в этом месте. Поэтому сейчас мы посмотрим, где это будет. И нам нужно будет вот примерно вот на этом расстоянии обрезать. Обрезаем под острым углом, заминаем таким образом. И одеваем сверху другую трубочку. Для того, чтобы трубочки лучше скреплялись, капаем клей. И аналогично наращиваем вторую трубочку. Доходим до конца ряда, и вот теперь пришло время, когда вот эти хвостики, которые мы оставляли, мы будем вот этими трубочками прижимать. То есть заводим за предпоследнюю, получается, и сразу же вот этот хвостик сюда выводим. И теперь следующую заводим за последнюю свободную. Там потом мы его подклеим. И теперь заводим за самую первую стоечку, с которой мы начинали. И то же самое, второй хвостик, он скрывается вот за этой трубочкой. То есть также его поднимаем кверху. И следующей трубочкой прижимаем. То есть эта трубочка первый хвостик прижимает, а это второй. И их здесь не видно. Трубочки, которые заправляли, здесь еще поправляем. Так вот немножечко их делаем пониже, чтобы они прикрыли вот здесь вот переход и было незаметно. Немножечко прижимаем. Продолжаем плести несколько рядов прямой веревочкой. И не забываем прижимать плетение друг к другу и также выдерживать расстояние между стоечками.
Я доплела 6-й ряд, и высоты плетения мне вполне достаточно. То есть в дальнейшем у меня здесь будет объемная загибка, и как раз высота плетения будет по высоте формы. Вот такая прекрасная веревочка получилась. Здесь я плела достаточно плотно, и поэтому веревочка смотрится просто превосходно. Заканчиваю я ряд на том месте, где у нас начинался подъем, вот здесь за этой стоечкой. Сейчас я подклею вот эти 2 трубочки, вот здесь между вот этими стоечками. Ну, здесь вот это место соединения, когда мы сплетем загибку, будет незаметно, прикроется. Так как основной объем загибки у нас будет с лицевой стороны, поэтому вот эти трубочки обрезаем вот таким образом. Ну, чтобы срез смотрел сюда, в сторону лицевой части. Потому что здесь он будет максимально незаметен. То есть подклеиваем сначала нижнюю трубочку и затем верхние прижимаем. Для того, чтобы этот ряд был максимально ровный, вот эти трубочки нужно очень хорошо сверху прижать и с обратной стороны тоже. Я вынула форму основу, вот так подносик у нас получился хорошо и внутри тоже. Смотрится очень ровненько. Пока я его плела, здесь плетение подсохло. Он полностью сформировался, но можно еще форму основу оставить на какое-то время для того, чтобы подносик еще подсох, потому что когда мы будем плести загибку, у нас уже после этого не будет возможности эту форму поставить, потому что загибка будет выступать внутрь, и форма уже просто не сможет поместиться внутри. Так что где-то на пару часиков у меня сейчас вот эта форма останется, и потом в дальнейшем уже я буду здесь плести загибку. Теперь мы можем приступить к плетению загибки. Загибка у нас будет называться косичка. Такую загибку я подсмотрела на сайте братьев Коваленко. Они плетут из лозы. Единственное, я немножечко изменю концепцию. То есть у них получается, что 3 витка сверху, 2 витка снизу, а мы будем делать 3 витка сверху и 3 витка снизу. То есть так будет более симметрично смотреться косичка. Мы будем повторять такую же загибку из газетных трубочек. Для нее нужны достаточно влажные трубочки, и плетется она полностью на стоечках. Наши стоечки подсохли, имеют заломы и недостаточной длины. То есть нам нужны стоечки длиннее, поэтому сейчас мы будем вот эти стойки менять на трубочки. Нам нужно ровно 44 трубочки для того, чтобы заменить все. Но сразу мы все заменять не будем. Сейчас я их обрежу вровень с плетением. И слева буду вот так освобождать место и сюда вставлять трубочку. Именно слева, потому что когда мы будем плести эту загибку справа, вот эта трубочка, которую мы обрежем, она прикроется следующими витками. Вот. Так что сейчас все обрезаем. Трубочки будем вставлять небольшими партиями, потому что они очень быстро высыхают. А здесь очень важно, чтобы лоза была очень гибкая, податливая, потому что иначе коса будет смотреться некрасиво, будет заломами. Так что обязательно следите, чтобы ваши трубочки были очень пластичные. Будем вставлять вот этим краем, который мы склеивали. Единственное, что его нужно будет здесь обрезать, чтобы не было склейки видно. Так что обрезаем под острым углом и обязательно приклеиваем их на полимерный клей. Нам нужно, чтобы эти трубочки очень хорошо зафиксировались, потому что когда мы их будем загибать, чтобы они не выскочили.
Я приклеила 10 трубочек пока, буду в процессе еще добавлять. И отдела вот коктейльные трубочки, для того, чтобы они у меня не подсыхали и дольше оставались влажные. Еще нужно подготовить 2 пары трубочек по 3, потому что сейчас мы будем подставлять вот резервные трубочки вот сюда. И вместо них у нас в конце будут последние трубочки заходить. Вот, значит, начинаем с первых 3 трубочек, укладываем за первую стоечку и эту стоечку опускаем на них вот так вот сверху. И сюда у нас будут подставляться по 2 трубочки. Будем укладывать параллельно той стоечке, которую мы загибали. Сразу же будем плести достаточно туго, чтобы коса красиво смотрелась. Вот у нас, видите, уже получается 3 и 3. То есть сейчас будем формировать косу. Самое главное в начале пути вот здесь не запутаться, все аккуратненько сделать, а дальше сама коса плетется не так и сложно. Можно использовать прищепки, то есть вот когда здесь укладываем сразу, можно вот эти первые, например, 2 трубочки, мы можем их сразу вот здесь, чтобы они уже никуда не сдвигались. Следующий этап. Опять укладываем 3 трубочки перед второй стоечкой и поверх тех 3, которые мы вот здесь подставляли и опускали. То есть и прижимаем уже второй стоечкой. Вот. И то же самое рядом у нас будут подставляться 2 трубочки. Вот эти трубочки можем тоже вот здесь прищепкой скрепить, то есть чтобы у вас эта конструкция зафиксировалась вот таким образом. И здесь уже будет гораздо удобнее, не нужно будет держать. Теперь у нас вот сюда уже мы будем заправлять вот первые 3 стоечки. То есть они у нас уже будут подниматься наверх. То есть по сути мы уже начинаем плести косу. То есть здесь самое главное вот уже трубочки вот так подтягиваем и заводим их между 3 и 4. Сразу же аккуратненько тут ее укладываем. Вот на этом этапе будьте внимательны. То есть сейчас мы должны будем опустить стоечку, ну так же как мы делали вот здесь. То есть придавливаем вот эти 3 трубочки, но дальше у нас пойдут уже следующим витком не 3 трубочки, а 2. То есть верхнюю трубочку мы сразу же вот за опущенной стоечкой обрезаем. И всегда будем так делать. Обрезаем ее прямо вровень с вот этой стоечкой. Вот. И сюда подставляем еще 2 пары, так же как мы вот здесь подставляли, 2 пары трубочек. Это уже будут последние 2 пары, которые мы подставляем. Почему мы здесь оставляем 2? Потому что сейчас, когда мы будем ее заводить вперед, у нас все время будет опускаться вот эта стоечка. У нас стоечка всегда опускается. И, естественно, у нас потому получается здесь 3 трубочки. Вот видите, так получается вырисовывается косичка, то есть 3 витка сверху, 3 снизу, 3 сверху и так далее. Вот сейчас, когда мы уже подставили последние 2 пары трубочек, то дальше уже мы просто плетем. То есть у нас вот эти 3 трубочки, они идут поверх этих. Тут также вот поднимаем, делаем изгиб и уводим назад. Косу сразу формируем, потому что здесь, если будут заломы, то будет коса некрасивая. Вот сразу сформировали, опустили стоечку и верхнюю обрезаем. Сюда можно еще капать клей, чтобы она не выскочила. Но если вы плетете плотно, то она не должна выскакивать, потому что здесь она опущенной стоечкой очень плотненько прижимается.
И уже на этом этапе у нас уже вот эти задние трубочки пойдут сюда параллельно с опущенной стоечкой. Все, теперь уже плетем. Сейчас еще буду показывать, чтобы вы смогли запомнить. То есть вот эти 3 также поднимаем. Заводим между 2 стоечками. Сразу виточек укладываем красиво. Подтягиваем. Опускаем стоечку. И верхнюю сразу обрезаем. И теперь задние 2 стоечки выводим вперед. Сразу опущенную стоечку вот здесь прижимаем, чтобы она смотрелась параллельно с 2 остальными. Вот смотрите, какая коса получается. В принципе, здесь ее, пока она влажная, надо будет пройти и поправить. Вот у нас правая трубочка, посмотрите, какая маленькая. То есть получается 8 стоечек проходит одна трубочка. Вот. Когда вот на этом этапе вы уже будете заводить вот эти 3 трубочки наверх, то вот эта трубочка, она уже, видите, вот какая маленькая, то есть вы уже не перепутаете, уже будете понимать, что ее надо обрезать. И вот здесь мы опускаем, и вот маленький кончик вот этот уже обрезаем. И так будет дальше все время. Сейчас я буду еще здесь подставлять стоечки, примерно еще 10 штук, и буду уже продолжать плести дальше. Вот в этом месте, чтобы здесь ничего не сдвинулось, тоже можно вот так прищепкой зацепить. И на эти трубочки, если чтобы они не высохли, можно одеть коктейльные трубочки. Может случиться такая ситуация, когда вот эта трубочка, которая должна заходить наверх, она вот здесь коротенькая получается, нужно будет ее нарастить, то есть чтобы соединение попало за вот этими стоечками. То есть мы так аккуратненько возвращаемся, приподнимаем. И эту трубочку вот смотрим, где она будет прятаться, обрезаем и там внизу ее соединяем. Доплетаю косу, осталось всего 3 трубочки. Вот так получается. Сейчас покажу вам. Также вот эти трубочки рабочие держу все время в коктейльных трубочках и даже плету прямо с ними, потому что трубочки очень быстро высыхают, а так все-таки можно избежать этого, они остаются влажные.
Здесь вот последний виток, то есть за последнюю стоечку. Так вот еще аккуратно заводим. Ну, уже можно коктейльные трубочки убрать. Вот, ну, тут у нас все, коса закончилась. Сейчас будем смотреть, как заправлять. То есть, в принципе, у меня следующий шаг — это будут уже вот эти трубочки. Они уже должны пойти вот сюда, на место первых трех. Так, все, первый виток готов. Эти уже идут на место вот этих трех. Здесь все поправляем. Способов, как заправлять трубочки, здесь несколько. У меня просто вот эти трубочки, я их вниз заправила, они у меня немножечко помялись. И, ну, вообще можно было их оставить, вот эти трубки обрезать, которые вот сюда пришли. Вот здесь можно их обрезать, вот в этих местах. И, ну, заправить вот эти вообще вниз туда. Вот. Но я буду сейчас вот здесь обрезать, вот в этом месте. И вот эти трубочки у меня хорошие, я сюда просто их заправлю. Самое главное — спрятать соединение за тремя стоечками. Либо за этими, либо за этими. Мы будем вот за этими сейчас прятать. Также вот эту нужно обрезать обязательно маленькую. Теперь нужно будет вот эти трубочки замерить. Вот так вот берем, укладываем их. Смотрим, вот они где-то вот здесь, вот в этом месте спрячутся. Обрезаем аккуратненько и туда под трубочки будем их заводить. И то же самое вот эти. То же самое вот здесь и третье. В общем, все делаем аналогично. Вот здесь теперь расширяем пространство, чтобы трубочки туда вошли. И начинаем приклеивать. Обязательно сюда клея капаем. Все, окончание готово. Здесь еще все прижимаем, поправляем. И нужно будет пройти еще всю косу сейчас. Поправить, выровнять. Ну все, загибка готова. Я ее постаралась выровнять. Вот так теперь она смотрится. Вот так получается с внутренней стороны. Здесь тоже виточек к виточку. Очень хорошо смотрится. Самое главное, следите за тем, чтобы между стенками и загибкой не было просветов. Тоже плести нужно достаточно плотно и здесь прижимать. Вот так смотрится с изнаночной стороны.
На следующем этапе, чтобы подносик обрел еще большую прочность, мы будем его грунтовать. Смесь грунтовки будет состоять из смеси акрилового лака с водой в пропорции 1:1. Такая смесь. После того, как нанесем ее, будем подсушивать феном, для того, чтобы равномерно грунтовка легла и быстрее просохла. Буду использовать вот такую жесткую кисточку. Для того, чтобы обои вот здесь на донышке не испачкать, можно постелить пленку. Можно также, если вдруг попадет на обои раствор, вытирать сразу влажной салфеткой. Равномерно покрываем, хорошо растираем, подсушиваем и даем раствору на подносике просохнуть, желательно в течение 12 часов или даже суток. Затем уже будет финишное покрытие лаком. Грунтовка просохла. Теперь подносик обрел прочность. Загибка тоже здесь вот все очень хорошо выглядит. И теперь подносик можно мыть, можно в нем хранить продукты. Он пригоден для того, чтобы им пользоваться. Единственное, остается последний шаг. Это чисто декоративное покрытие. Сейчас покроем акриловым лаком, буквально тоненьким слоем. Можно использовать чистый акриловый лак или вот разведенный с водой. Чуть-чуть я водички сюда налила, потому что я не хочу, чтобы у меня подносик был сильно глянцевый. Когда с водой разбавляешь, то он более матовый от этого становится. Вот такая у меня консистенция получается. Вот. И сейчас я беру чуть-чуть совсем на кисточку и буквально вот совсем верхний слой покрываю. И хорошо растираю, самое главное, лак, чтобы он не остался в плетении. Когда нанесу лак, можно пользоваться маленькой кисточкой. Она позволит убрать излишки лака вот здесь в соединениях. Для того, чтобы лак не остался в плетении, и также ускорить процесс высыхания, можно использовать фен. И в этом случае тоже, то есть подсушиваем и вот так растираем. Еще хотела сказать, что если у вас бумажные обои, то их тоже нужно покрыть лаком. А если у вас виниловые или флизелиновые обои, то их покрывать лаком ни в коем случае нельзя, потому что у них уже есть покрытие. И если вы покроете лаком, то они здесь просто испортятся и будут плохо смотреться. Мой классический подносик полностью готов. Вот такой торжественный, нарядный он получился. Смотрится просто восхитительно. Очень мне нравится донышко, украшенное узором. Ну и, конечно, загибка косичка. Смотрится шикарно, украшает верх подносика.
И я хотела поблагодарить братьев Коваленко за то, что они поделились подробным мастер-классом. Ссылочку на их мастер-класс я оставлю в описании под видео. Вот так смотрится обратная сторона подносика. Здесь очень здорово получился переход от донышка к стенкам. Ну и обратная сторона косички смотрится тоже замечательно. Друзья, я хотела поблагодарить вас за то, что вы плели вместе со мной. Оставляйте, пожалуйста, комментарии. Делитесь этим видео в соцсетях, если вам понравился мастер-класс. Также присылайте мне свои работы. Мне будет очень интересно узнать, какой же подносик у вас получился. Я желаю, друзья, вам всего самого-самого наилучшего и, конечно же, побольше красивых плетеночек.